Каждый месяц появляется что-то новое, какие-то новые, абсолютно невероятные инструменты, которые позволяют значительно увеличить эффективность работы людей в разных профессиях. При этом, конечно, некоторые профессии меняются быстро, радикально, прямо сегодня. Некоторые остаются без изменений и, возможно, еще десятилетиями никак не изменятся. Но в целом можно сказать, что прямо сегодня практически любой работающий, действующий, зарабатывающий деньги компании, инструменты искусственного интеллекта могут помочь повысить эффективность, прокачать и так далее. И прямо сегодня вы можете уже часть своих сотрудников или какие-то их функции заменить на искусственный интеллект и будете получать намного большие результаты. Ну хорошо, кого можно безболезненно заменить, не то что безболезненно, а заменить так, чтобы получать больше результатов на искусственный интеллект? Ну, первое, то, что мы используем сами практически каждый день, практически каждый сотрудник нашей международной команды, это переводчики. Раньше мы использовали довольно много работы переводчиков. Сегодня в этом нет вообще никакого смысла. И я бы сказал, что это даже вредно, на самом деле, использовать переводчиков, особенно когда речь идет о каких-то письменных материалах. Мы используем такие сервисы, там, специализированный сервис для переводов, который тоже на искусственном интеллекте. Он называется DeepL. Потрясающе абсолютно переводит. Вы можете в этом сервисе задавать свой словарь для каких-то специальных терминов и так далее. Более того, он обучается на ваших текстах и с каждым переводом делает это все лучше и лучше. Просто потрясающе. Чат GPT. Я не знаю, там многие слышали про чат GPT, но знаете ли вы, что он великолепно переводит, на самом деле, с одного языка на другой? Что является не просто экономией денег, это является колоссальной экономией времени, и это позволяет значительно повысить качество этих документов, материалов, потому что, используя DeepL или ChatGPT, ты можешь перевести документы туда-сюда, обратно, посмотреть, как это работает, внести коррективы и так далее. Например, вам надо перевести брошюру там какой-то со своими инструкциями, описание в 50 страниц. Раньше это занимало, я не знаю, неделю работы переводчика или что-то в этом роде. Со всеми проверками, естественно, промежуточными одобрениями. Сегодня это можно сделать за пару часов легко, используя эти инструменты. Бухгалтеры. Бухгалтеры – это следующее на подходе. Очень скоро искусственный интеллект заменит бухгалтеров. И если вы тратите, наша компания тратит $1000 в год на бухгалтерию, на всякие финансовые отчеты, на то, чтобы посчитать налоги и так далее, очень скоро мы сможем все это автоматизировать. Но, естественно, для того, чтобы это работало, все-таки первичные операции, они должны быть автоматизированы. То есть должен доступ быть к банку, должен вести складской учет и так далее. Что это? Я погляжу, по этой книге немалые деньги переходили из рук в руки. Что это такое? Будут ли нужны главные бухгалтеры? Да, конечно. Главные бухгалтеры останутся нужны всегда, потому что главный бухгалтер – это человек, который, можно сказать, устанавливает модель, по которой учет будет вестись какой-то компании на предприятии. Это такой архитектор в отношении бухгалтерии и финансов. Но обычные рядовые бухгалтеры, которые сидят на самых обычных операциях учетных, конечно, они будут заменены. Только не спрашивайте у меня, что эти все люди потом будут делать и как зарабатывать. Я не знаю. Но я знаю точно, что это неизбежно. Поэтому, если вы хотите к этому хорошо подготовиться, приведите свой учет в порядок, чтобы он был полностью автоматизирован, и довольно скоро вы сможете нанять. Когда я говорю скоро, я не говорю не о годах, я говорю о перспективе 1-2 года. Вы сможете нанять бухгалтера с искусственным интеллектом, который будет делать всю рутину просто потрясающе. Следующая профессия. Определенная часть программистов, как мы называем сейчас их, инженеров. Если у вас в команде есть инженеры, программисты, то вам нужно, конечно, сегодня имеет смысл позаботиться, чтобы уже начать использовать искусственный интеллект. У нас в компании есть одно из подразделений, потому что у нас компания такой холдинг, у нас есть одно из подразделений, которое занимается разработкой платформы. И это небольшое подразделение, мы тратим порядка 30-40 тысяч долларов в месяц на разработки, потихоньку дорабатывая нашу платформу, потихоньку ее улучшая. Но после того, как мы начали использовать GitHub Copilot,
который помогает программистам гораздо быстрее, качественнее, с меньшим количеством ошибок писать код. У них производительность увеличилась в 2 раза. Это было очень заметное, очень реальное улучшение. Но, соответственно, мы получили 2-кратный рост производительности за те же деньги, которые стоили нам 30-40 тысяч долларов в год. Ну, а это довольно приятная сумма даже для компании среднего размера, не говоря уже о каких-то маленьких компаниях, для которых такой бюджет может быть вообще очень значительным. Следующая профессия – копирайтеры. Копирайтеры — это просто... копирайтеры — это люди, которые пишут тексты. Копирайтеры — это люди, которые меняют стиль текста. Они создают ему какое-то звучание. Они делают так, чтобы этот текст был продающим. Они делают так, чтобы эта статья была короче, длиннее, превращают это в формат... постов для социальных сетей, это другой формат, это не такой формат, как для журналов и так далее. То есть это те гуру-профессионалы, которые умеют работать с текстом. Так вот, могу вам сказать, ChatGPT 4 пишет потрясающие тексты и потрясающе выполняет работу копирайтера. И он может вам написать все, что угодно, начиная от короткого поста для соцсети, заканчивая каким-то продолжая лонгридом на ваш сайт, и сделает это буквально за минуту или за минуты. Штатный копирайтер, обойдется вам минимум, 800 тысяч долларов в среднем в месяц, и он потратит на один пост, возможно, минимум 1 час. А если будет писать большую статью, то она у него вообще займет несколько дней. При этом, если ему надо будет поменять стилистику, размер, что-то изменить, это опять займет очень много времени. ChatGPT — одна только оговорка. Смотрите, ChatGPT не придумает идей. Он тупенький. ChatGPT не сможет создать какую-то потрясающую, бриллиантовую идею, прорывную, не сделает никаких открытий для вас. Робот сочинит симфонию. Робот превратит кусок холста в шедевр искусства. А вы? Как я работаю с чатом GPT. Я просто надиктовываю ключевые идеи, бросаю это на диктовку прямо в чат GPT. Чат GPT 4 прекрасно понимает голос. И даю ему команду, чтобы он на основе этих идей, стараясь как можно ближе быть к этим идеям, не искажая этих идей, написал то-то и то-то. И все, он это великолепно делает. И если требуется какая-то корректировка, то она совершенно незначительна. Естественно, для того, чтобы создавать такой материал, создавать что-то, писать, нужны данные. И здесь нам в помощь приходит Perplexity. Perplexity тоже, кстати, так посчастливилось, что это одна из наших портфельных компаний. И Perplexity просто невероятно. То есть я вообще не пользуюсь Google, я не пользуюсь каким-нибудь Microsoft Bing или какими-то другими поисковиками, только Perplexity. Потому что Perplexity — это сочетание искусственного интеллекта и поиска в интернете. Я могу спокойно дать команду Perplexity: найди мне, пожалуйста, то-то и то-то. Просто в такой свободной форме даю задание и получаю очень четенький ответ от Perplexity. Невероятный совершенно инструмент. Если вы еще Perplexity не пользуетесь, обязательно пользуйтесь. Это просто другой уровень работы с поиском. У меня, знаете, вообще никакого желания даже хоть что-то запросить у Google после того, как я начал пользоваться Perplexity. Следующая профессия — дизайнеры. Дизайнеры. В нашей компании мы делаем очень много дизайна. Нам нужны постоянно какие-то картинки для презентаций, картинки для социальных сетей, новые какие-то рекламные креативы, элементы оформления веб-сайтов. Естественно, все это раньше делали дизайнеры, которые работают полный день, и это не один дизайнер в нашей компании, их несколько. И квалифицированный дизайнер обходится наверное, от 1000-1500 долларов в месяц. Когда мы начали использовать DALL-E и Midjourney, их работа просто ускорилась в несколько раз. То есть и теперь нам достаточно иметь не так много дизайнеров, а оставить самых талантливых, самых толковых. И они просто могут делать 2-3 раза больше работы, намного больше. Да, например, превью для этого ролика, который вы сейчас смотрите, тоже было сгенерировано нейросетью. До того, как мы начали использовать нейросеть, дизайнер делал его вручную. На это уходило очень много времени.
поиск нужных персонажей на обложку, совмещение изображений, какая-то доработка, композиция. Сейчас дизайнер просто пишет запрос в Midjourney и за 5-10 минут генерирует превью. Остается только, понятно, там сделать ретушь, там добавить какие-то свечения, мелкие детали, но по итогу затрачивается, несоизмеримо меньше времени на то, чтобы делать такие вещи. А в нашем бизнесе, я думаю, в любом бизнесе сегодня этого нужно много. Следующее – это то, что имеет отношение к медиа-контенту, к аудио и видеоматериалам. Прямо сегодня великолепные, прекрасные работающие инструменты на базе искусственного интеллекта, которые позволяют, например, монтировать видео. Особенно, когда вам нужно красиво смонтировать и оформить что-то для социальных сетей. У вас есть видюшка, какой-то видеоролик, а вам надо сделать, собственно говоря, нарезки рилсов с субтитрами, сделать какую-то обработку, подправить что-то. Вот это сегодня просто великолепно делают инструменты с искусственным интеллектом. Мы сегодня активно используем нейросети для того, чтобы вообще генерировать аудио-видеоконтент с нуля. То есть прекрасные вещи, например, Eleven Labs позволяет вам создать клон вашего собственного голоса и озвучивать этим голосом абсолютно любые тексты. Да, он не будет сильно эмоционален, но для определенных целей, обучающих или технических, это подходит очень даже хорошо. Это человеческие эмоции. У настоящего киберчеловека нет эмоций. Такие сервисы, как HeyGen, они позволяют генерировать видео. Вы просто берете и буквально за 15 минут в HeyGen создаете свой собственный видео-аватар, и все. И после этого вы используете этот аватар, просто бросая туда текст, который озвучивается клоном же вашего голоса и генерирует видео вашего аватара, которое моргает глазами, открывает рот, шевелит губами, размахивает руками. И это дает потрясающие возможности, потому что, когда ты создаешь какой-то обучающий, например, контент, у тебя всегда возникает такая проблема. А что, если там надо немножко что-то подправить? Где-то какую-то фразу добавить, где-то какую-то фразу убрать. Если это обычный подход, и ты уже снял это видео, и ты уже сделал постпродакшн и так далее, ты с этим уже ничего сделать не можешь. Но если ты сделал это видео с помощью искусственного интеллекта, ты всегда можешь изменить пару слов и за несколько минут получить новое видео. Итак, персональный помощник. Но мы уже начали это использовать, потому что одна из, кстати, функций персонального помощника – это найти какую-то информацию для меня. Так вот, эта функция, она практически умерла. Perplexity выполняет эту работу. Но есть и другие функции, например, связанные с перепиской, которые довольно долго выполняли персональный помощник, когда ты говоришь, что вот у нас есть этот парень, нужно написать ему такое письмо с такой идеей. И персональный помощник идет на его профиль в социальных сетях, смотрит, как его зовут, чтобы правильно обратиться, добавить, возможно, какой-то personal touch, какие-то детали. Сегодня мы делаем все то же самое. Мы берем чат GPT и говорим, вот у нас есть парень, вот его профиль в LinkedIn, чтобы не объяснять, в чем он специалист, в чем он разбирается, на каком языке профессиональном с ним говорить, ты просто кидаешь ему профиль в LinkedIn и так далее. И говоришь о том, что вот такая идея, нужно написать такое официальное письмо и в формальном стиле на английском языке. Все. 2 минуты ты получаешь это письмо. Тебе не нравится что-то, ты тут же говоришь чат GPT, мне не нравится вот это, исправь. Добавь сюда вот это. Все, молниеносно получаешь результат. И все, и персональные помощники в этой области уже умерли, их уже не существует и так далее. Я думаю, что постепенно очень много таких функций, связанных с коммуникацией, с менеджментом, будет, конечно, переноситься на нейросети, на искусственный интеллект. И, наверное, наступит такой день, когда даже целыми компаниями смогут управлять, по крайней мере, на оперативном уровне, на ежедневной основе сможет управлять искусственный интеллект. И, возможно, даже попытается заменить стратегов, владельцев бизнеса. Когда-нибудь это, скорее всего, произойдет, но, по крайней мере, я думаю, где-то на уровне middle менеджмента это вполне возможно, операционная деятельность. Но сейчас нам с вами пока нужно заниматься все-таки управлением бизнесом, управлением компанией. Если у вас есть к этому интерес, вы хотите построить твердую компанию,
которой легко достаточно управлять и которую, кстати, потом можно будет передать в управление искусственному интеллекту. Вот о том, как это сделать, я имею в виду построить хорошо организованную компанию, я об этом расскажу на своем мастер-классе. Как построить сильную команду и повысить эффективность бизнеса, чтобы выжить в трудные времена. Там я расскажу про все составляющие бизнес-операционной системы и о том, как она, собственно говоря, влияет на бизнес. Регистрируйтесь по ссылке в описании к этому видео. Многие из инструментов, которые я перечислил, вы можете использовать и должны использовать прямо сегодня. Если вы не используете, то вы уже теряете. Вы уже начинаете проигрывать своим конкурентам. А некоторые из этих инструментов пока еще сырые, вот как я упоминал, там бухгалтерия и так далее. Но я уверен, что пройдет не очень много времени, и сервисы на искусственном интеллекте смогут для нас сделать полностью готовые там маркетинговые кампании, заниматься лид-генерацией и даже делать какие-то предварительные предпродажные действия. Я думаю, что они будут делать это не хуже, чем люди. На самом деле невозможно даже перечислить в одном видео, как много инструментов искусственного интеллекта для бизнеса появляется на сегодняшний день. Кстати, если вы что-то можете к этому добавить, не стесняйтесь, обязательно напишите в комментах. Я буду вам очень благодарен, потому что я и моя команда, мы постоянно следим за новинками, которые появляются. Если вы что-то такое нашли и хотите поделиться, пишите в комменты. Это будет здорово, и все, кто смотрит это видео, смогут также с этим ознакомиться. Так что мой вам совет: не пытайтесь оставаться зрителями и принимать такую точку зрения. Ну, когда там все мои конкуренты это освоят, я тоже как бы к этому подтянусь. Это ошибка. Нужно экспериментировать, нужно пробовать. Безусловно, то, что я вам тоже не рекомендую. Не пытайтесь делать разработки. Не тратьте на это много денег. Старайтесь подхватывать уже только готовые инструменты, годные инструменты. И внедряйте эти инструменты быстрее. Это вам даст эффективность и конкурентное преимущество.